Добрый день, гости канала Селяночка. Сегодня вкратце расскажу, куда мы приехали в этот раз. Приехали мы на залив Волга. И, думаю, сегодня будем рыбачить здесь. Очень красивое место. Это в стороне от Абаева тоже. От Казани где-то 60 километров. Вот, думаю, нам сегодня тоже повезет. Оставайтесь на канале, переходите в видео. Более подробная информация будет там. Всего доброго.